Вы задумывались хоть раз, кто вы есть на самом деле и откуда берутся наши мысли? Вопрос «Кто я?» — это вопрос, который задает себе каждый человек в определенный момент в своей жизни. И чем раньше вы ответите для себя на этот, найдете ответ, тем лучше, потому что все ваша жизнь зависит от того, как вы ответите на этот вопрос. Давайте попробуем найти ответ, перебирая возможные варианты с помощью логических рассуждений. Можете сказать, о чем это он? Я — это тело, или, может быть, я в этом теле? И здесь возникают первые сомнения. Посмотрим на наше тело, это триллионы клеток. Каждая с очень специфической функцией, и все они работают вместе как единый организм. Тысячи электрохимических процессов происходит каждую секунду с участием веществ, о которых мы даже не слышали. И все это не только без какого-то вмешательства с нашей стороны, но и без нашего ведома, не говоря уже о том, о каком-либо активном участии в этих процессах с нашей стороны. Знаете, я уже давно интересуюсь биохакингом, и Каждый день ученые совершают множество новых открытий и передают много новой информации о нашем теле. Но складывается впечатление, что все еще предстоит открыть гораздо больше того, чем уже известно. Другая проблема с этой гипотезой «я — это тело» заключается в том, что если я отождествляю себя со своим телом, почему я не ощущаю свою ногу или руку целиком? Даже если мы воспринимаем свое тело как нечто цельное, на клеточном уровне что не стоит на месте. Почему я не чувствую все эти процессы, происходящие на клеточном уровне? Вы можете сказать, да, ерунда, все запрограммировано нашей ДНК, и мы ничего не можем с этим поделать, поэтому наши клетки, ну, так просто как роботы. Однако в этой теории тоже есть противоречия. Например, явление фенотипичной пластичности, когда организм в течение жизни приобретает характеристики, отличающиеся от тех, которые закодированы в его генетическом материале. Это означает, что фенотип характеристики организма может меняться без изменения последовательности ДНК. Более того, клетки нашего организма постоянно заменяются новыми. Возможно, вы слышали, что ваш организм обновляется каждые 7-10 лет. В научном сообществе до сих пор ведутся споры о том, все ли наши клетки заменяются новыми и как часто но суть вы поняли можем сделать вывод если бы я был этим телом я бы знал о нем все и мог бы контролировать и осознавать внутренние процессы но для большинства из нас наши знания теле ограничиваются фразой доктор у меня что-то тут болит Поэтому очевидно что мы не можем быть нашим телом. Хорошо, эта часть была легкой. А теперь давайте обратимся к тому, что происходит прямо сейчас в вашем сознании, как насчет всех ваших мыслей, желаний, воспоминаний, предпочтений, неприязней. Возможно, все они абсолютно ваши. Но что если в этот самый момент вы вынесете свой разум и прочитаете его как книгу? Что бы вы увидели на страницах своего разума? В следующей версии может быть то, что все содержимое нашего разума порождено вами самими. Следовательно, вы и есть ваши мысли. Но действительно ли вы генерируете этот рой мыслей? Можете ли вы остановить поток мыслей? Можете ли вы решить, какие мысли вам нужны? Можете ли вы удержать мысль хотя бы одну минуту? Или можете ли каждую мысль, которая, когда она возникает, или она проявляется сами по себе. Вы когда-нибудь реагировали на что-то из прошлого, не осознавая, почему происходит именно сейчас, в этот самый момент? Итак, если мысли возникают без какого-либо сознательного вмешательства с вашей стороны, как вы можете быть своими мыслями? И вот в чем дело. У вас на самом деле есть выбор осознанно замечать мысли и не быть этим набором мыслей. Под осознанием своих мыслей я подразумеваю, что вы можете слышать их и выбирать, как реагировать,